Когда мечтаешь о гиперплавном нажатии, появляются они. Перед нами магнитный переключатель, но не простой, а уникальный по своему строению. Но сначала по материалу. Стем полиацеталь, верхняя крышка поликарбонат, нижняя полиамид. Классическое сочетание топового переключателя, но далеко не все зависит только от материала. Верхняя крышка на 4 защелках. В тот момент, когда был изобретен магнитный переключатель, место в нижнем хаузинге существенно освободилось, ведь замыкающая пластина стала попросту не нужна. Все потому, что срабатывание в магнитных клавиатурах происходит за счет приближения магнита к плате. В данном случае магнит расположен строго по центру стема, как у многих магнитных переключателей. Многие производители сошлись на том, что можно увеличить толщину пружин за счет свободного места, тем самым увеличив плавный ход переключателя. Но эти ребята на этом не остановились. Они просто взяли и улучшили направляющие. Технология называется Dual Rail или двойной рельс. Метод не единственный, но определенно заслуживающий аплодисментов. За счет таких направляющих и без того плавные свечи становятся еще плавнее. К примеру, если сравнить обычный переключатель с таким, как у нас, то по плавности он просто проиграет двойному рельсу. Кстати, эта технология перекочевала и в обычные MX переключатели. Когда-нибудь они появятся на обзоре. С такими направляющими стем ходит словно поршень. Стем практически не шатается даже без верхней крышки. Кстати, в нижнем хаузинге сквозное отверстие, которое уменьшает давление при нажатии, но по большей части служит для лучшего срабатывания магнита. Такие свечи грех не смазать, дабы приблизить их к идеальному ходу. Смазываем сами направляющие и рельсы по бокам стема. Внутри стем не трогаем, иначе смазка может попасть на плату. Верхнюю крышку смазываем, если хотим приглушенный звук при отжатии. Пружина классическая магнитная 14 мм. Подсветка усиленная с дополнительным рассеивателем. Сила нажатия 45 грамм. Стандарт свечей КС-37B. Имейте в виду, что работать они будут далеко не со всеми клавиатурами. Итак, свечи завода не смазанные. Тайпинг будет происходить на пластиковом плейте в металлический корпус.